Вы когда-нибудь задумывались, почему люди стучат по дереву, когда хотят избежать неприятностей? Этот жест уходит корнями в древние времена. Наши предки верили, что деревья обладают духами, способными защищать от зла. Стук по древесине – это не просто суеверие, а мощный ритуал, привлекающий удачу и отгоняющий негатив. Может, стоит попробовать? А вы стучите по дереву? Напишите в комментариях. Подписывайтесь, ставьте лайк и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить много интересного.